Качаемся мы с Роксиком на качелях. И думаю, почему всегда качели под нами скрипят? Знаю, потому что черепашки по стандарту должны быть до 3 килограмм, ну 3 килограмма, а Рокси 3900. 900 грамм лишние наела. Вот поэтому и качели, карусели скрипят под нами. А вы что думали, из-за меня? Нет, из-за Рокси.